Вы знаете, любите ли вы котов, друзья? А Жанна Агузаров? Меньше, чем котов. Вы оцениваете видеоряд вообще, да? Отлично. И опять рок-н-ролл, ребята, пляшут. Кошки не похожи на людей. Кошки — это кошки. Люди носят шляпы и пальто. Кошки часто ходят без одежки. Кошки могут среди бела дня полежать спокойно у огня. Кошки не болтают чепухи, не играют в именной шашки, не обязаны писать стихи. Им плевать на разные бумажки. Людям не сойти с протоптанной дорожки. Ну, а кошки мяу, это кошки Кошки не похожи на людей. Кошки — это кошки. Люди носят шляпы и пальто. Кошки часто ходят без одежки. Кошки могут среди бела дня полежать спокойно у огня. Кошки не болтают чепухи, не играют в именной шашки, не обязаны писать стихи. What-a-bum. Им плевать на разные бумажки. Людям не сойти с протоптанной дорожки. Ну, а кошки мяу, это кошки What